что, выдвигаюсь пожечь костер, миска приготовить. Бор у нас тут хороший, рядом с микрорайоном. Вот. Буквально, я не знаю, ну может минут 7-8 ходьбы от дома уже можно найти место, где не так часто шарахаются с собаками и гуляют. Да, немножко шумно от трассы из-за того, что многоэтажку построили, и от нее звук стал отражаться в лес. Раньше такого не было. Но это мелочь. Самое главное, воздух свежий в сосновом бору. В общем, приятно. Вот. Буду сейчас показывать. Я тут мясо замариновал. Одну часть там практически неделю назад замариновал. Какое-то вот сегодня с утречка. Вот. Жалко, хлеба черного нету дома. Да и по магазинам ходить неохота. Беленького задымлю, чтоб хлебушек с дымком был. Такие вот дела. Ну что, пришел я на свое место. Вот мое кострище. Сейчас будем огонек разводить. Все прекрасно. Дождя нету, ветра нету. Во всяком случае, макушки деревьев качаются так чисто номинально. Вот. Дров полно. Вот. Сейчас будем разводить костер, делать и приготавливать сердце, свинину. Вот. Все буду снимать, показывать. Всем приятного аппетита. Кто мне завидует, да, это разный тут хлам. Все-таки сюда доносится из цивилизации, в лес тащут. Но мы его потом соберем, сожгем. Вот. Чтобы тут хлама не было никакого. Ну а дров, сами видите, тут просто немерено дров. Именно мои любимые. Ольха, осина, дуб. Чтобы прям вот самое-самое вкусное все было. Я тут себе в прошлый раз откладывал. Вот у меня тут есть немножко бересты. Ну сейчас мороза нету. Сейчас можно бересту снимать с дерева. Она отходит. Это когда мороз после сырости, то береста прилипает к поверхности древесины. И хрен оторвешь. Только шелушеную можно поднять. В общем, сейчас буду разводить огонь, костер. Начинаем приготавливать костер. Обляпанные глиной. Сейчас мы сюда применим. Это пока отложим. Пока не надо. Вот. Начинаем собирать костер. Ну вот, я не стал сильно оригинальничать, взял из дома газетку. Для розжига она вполне сгодится, то есть это никакой, как говорится, нарушения экологии тут нету. Там сейчас береста займется, и все будет нормуль. Береста займется. Хворост взял зависшие в ветвях веточки сосны высохшие. Большие сосны ветки теряют во время ветра. Они застревают в ветвях на уровне головы примерно. И отличный хворост для розжига. Вот эти вот маленькие тоненькие веточки сосны. Вот. Ну и сейчас буду подбавлять дубовых обязательно. Дров положу. Но дуб я чуть приберегу. Это уж когда мясо будет делаться, буду подкладывать. Все-таки хочется, чтобы мясо на дубовых тоже готовилось. А так, ольха, осина, дуб. Вот отличная. Так, что-то у меня надо петь и бересты оторвать. Кусочек сейчас загорится. Газета мало энергоемкая. Береста сейчас
Береста сейчас быстренько покажет, где тут, как разжигать правильно. Сейчас. Бересту, газетка вон пшик, и не хватило энергии занять костер. Береста сейчас, чтоб спички не противопожарные были. А спички у меня противопожарные. Еще подумал, надо взять старые спички охотничьи, которые во время... Блин, ну ты что-то подумай, а? В реальности противопожарные прям спички. И подумай, а? Спички противопожарные. Не, береста сейчас займется. Сразу дегтем запахло. Дегтем сразу запахло. О, береста есть береста. Газета фигня. Газета фигня. Береста сразу прям опаньки. И все нормально. Мелкого хвороста добавим, чтобы горело. Береста есть береста. Береста сразу показала, как гореть надо. Сразу. Как гореть, почему гореть? Мелкого хвороста надо добавлять, пока не занялось нормально. Все будет. Если веточки трещат как костер, значит они сухие. Ну то есть и надо добавлять трескучие веточки. Они и будут гореть. Ну это для розжига орешник пойдет. Так, конечно, орешник не надо класть, он горчит. Но для розжига пойдет. На таких природных дровах этот процесс долгий, не сразу. Вот. Но это нормально, мы же в лес отдыхать пришли, а не просто тупо пожрать. Типа пожрали и убежали. Как шашлычник. Когда вы приходите и ждете, что вам через 5 минут принесут порцию шашлыка, которая на самом деле уже готовая, просто ее вам подогреют над покупными угольками. И все на этом и закончится, собственно говоря.
Так что у меня тут процесс отдыха. Ну, прям стою рядом, прямо и вижу, вот он город. Просто обернуться, посмотреть, все рядом. Особо никуда. О, вот он висит, вот он. Искать ничего не надо особо. Вот он как раз и нужен. Пока разгорается костер. Вот. Далеко ходить не надо. Сейчас он присядет костер. Сейчас он высокий. Нормально, нормально. Пускай разгорается. Сейчас дуб займется. Вообще будет все шикарно. Ладно. Смотреть на горящий огонь — это здорово. Все, ребят, вкуснятина, будет вкуснятина. Я прям вот с кожей насадил. Вот это справа шампурок, это сердце. Оно мариновалось неделю. Неделю мариновалось, чтобы понежнее было. А это грудинка свиная. Я ее с утра замариновал. В общем, видосы смотрите мои, там все есть. Вот. Вот дубовые палочки лежат, они будут вкус давать такого, как аромат у дуба, как черные сухари. Сухари черного хлеба, точнее сказать. Вот. Ольха, осина. В общем, такое типа копчение получается. Ой, самого слюни выделяются уже. И вот вертим. Огонь открытый, поэтому высоко стоит у меня над огнем мясо. Дает возможность регулировать температуру. Когда огонь разгорается, у меня расставлены широко рогатины, я просто раздвигаю слева и справа, и костер горит в середине. Тем самым регулируешь температуру. То есть, когда вы на покупных дровах на мангале готовите, вы там прям 5-6 сантиметров от дров у вас. Вот, да, так готовить дольше. Но я же пришел не жрать сюда, а отдыхать. Вокруг природа, ветер, погода. Вот. Поэтому здесь все вот так вот делается. И дым, зараза, за мной гоняется. Куда не отойду, дымит. Вот. Так что всем приятного аппетиту. Только крути, верти. Дымок идет, вкуснятина будет.
погода, природа, дымок, костерок. Это ж балдеж, ребята. Мне жена говорит, иди устраивайся на завод. Да я зубами вцеплюсь в свою работу художника и буду за нее висеть, на ветке буду зубами, чтоб на завод не ходить. Чтоб я мог в любой день, когда мне нравится, вот так вот вышел и сделал. Вот так. Иди, говорит, на завод, зарплата стабильная. Ребята, да, блин, меня там что-то не хватает, может быть, я на Мерседесе не езжу, блин. Есть какие-то долги, блин. Но променять это на завод, вы чё? Я полгода на заводе поработал, я просто оттуда убежал. Просто убежал, прям скинул себя, все сказал, все, идите взад, я просто побег оттуда. Они мне там какие-то документы оформлять, какую-то трудовую, шмудровую. Я говорю, идите на ухо. Я ничего не хочу от вас, просто, блин, работа художником. Спасибо, Господи, что в моей жизни есть мое здоровье, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Счастливые здоровые дети, нормальная задолбавшая жена. Ну, я не знаю, периодически они же должны задалбывать. Это, по-моему, нормально. Жены-то устраивать скандалы, набивать себе цену. Вот. Они, видимо, как-то без этого не могут. Я вон сейчас тут всяких этих профессионалов, евреев, психологов слушаю. Они говорят, что это нормально. Да и вообще, насколько я знаю, мужики... У нас же, по-моему, сейчас 85% или 90% разводов. Люди друг с другом жить не хотят. Вот. Так что такая холодная война в браке — это нормально. Вот. Что еще сказать? Ну вот, сейчас приготовлю, понесу детишкам на обед. Это вот сердце темненькое, оно неделю мариновалось. Я, ну, небось, уж так есть можно. Вот, а это грудинка. Так что смотрите анекдоты у меня на YouTube канале. Ну, там, сами знаете, пишите, жмите, как говорится. Я всегда стараюсь что-то новое выкладывать. Вот сейчас поставить надо хлеба поддымить. Хлеб с дымком — это круть. Вот. Да, видите, да, на открытом огне. Без этих покупных мангальных, безвкусных углей. Ну, они же вообще безвкусные, там, как на газу, считай, приготовить. Вот. Так что всем приятного аппетита. Дай бог всем здоровья, возможности ходить на улицу, смотреть вот так вот на природу, смотреть, как качаются макушки деревьев от ветра. Природа — это круть, свежий воздух. Да, вот такая вот еда. Вот у нас осина. Задвинется огня. Да не, нормально. Жар нормально. У нас осина. Она прям два движения рубится. Весь дуб. Это уже так не сделаешь. Дуб хороший, внутри сухой. Даже вот он лежал на земле, а внутри он сухой. Дубина, осина. И мачете работает. Ой.
шашлычок. Готовится. Спасибо. Дым дает, жар дает. И запах тоже хороший от дыма. В общем, все как положено. Все правильно. Дымочек. Да, я минут 40 его делаю, а может и больше. Но зато потом такая будет вкуснятина, пальчики оближешь. Такая вот вкуснятина, ребята. Вот такая вот, ребята, вкуснятина. Это вам не хухры-мухры. Это настоящий шашлык. На настоящих дровах сделанный. С дымом. Как положено, в общем говоря. Вот она, вкуснятина. Уже, как говорится, допекаем, доделываем. Регулируем, просто отодвигая дальше, ближе от костра шашлычок. Он, по сути, копченый получился. Я сейчас кусочек съел. Вот, у меня слюна на туфлю упала. Испортила обувь, прожгла. Вот. Так что аккуратней с вкусной едой. Всем приятного аппетита. Всем дай бог возможности выходить на природу, на рыбалку, на охоту и отдыхать культурно и полезно с вкуснятиной. Смотрите мои видосы. Как говорится, пишите, жмите. Я там буду много разных своих историй рассказывать.